Итак, всем доброе утро, вечер, день. Заранее извиняюсь за то, что мы так долго не выходили в кадр. Ну и сегодня мы займемся любимым делом, наверное, для нас, для всех, рукоделием. И сегодня мы научимся делать кытыцу. Вы знаете, их вешают на вышиванке. У нее здесь должна еще быть ниточка, но я ее себе не цепляла. Вот такая вот она у нас должна получиться. Итак, что же нам для этого понадобится? Всего лишь кусок картона и нитки, ну и обязательно ножницы. Ну мы берем нитки. Сейчас я, наверное, другие возьму, если Хотя мы можем и из этих делать. Мы берем, прикладываем ниточки. Кончик одной ниточки залаживаем вот на другую сторону, он бесцветный. А на том, то есть, что цвет, ну извините, что плохо видно, мы начинаем мотать. Это, э, желательно несколько а раз пройтись по все той же штучке. Так, мы интенсивно мотаем. Нитки. А, и сколько же раз мы должны промотать? А, в зависимости от того, как, ну, насколько большим вы хотите видеть свою кыточку. То есть, если вам нужно совсем маленькая, например, на кофточку детскую или на вышиванку, то смысл вам делать ее большим. Если же, повезло, же вам повезло. надо большая какая-то, ну, не знаю, если повесить, конечно, Ах, нет, нет. Ну, может подвеску или какую-то ну, какую такую штучку сделать, то, конечно же, вам надо обмотать много раз. Итак, э я буду мотать долго, ну а для вас это время пройдет незаметно. Ну что ж, я решила поменять цвет, и вот у меня получилось только намот. Если он некрасивый или что-то еще, это все не важно. Кончик ниточки мы доводим до серединки. И оставляем ее там просто. Теперь мы берем, протягиваем нитку под тенью, то есть мы вот так делаем. У нас получилось вот так и крепко-накрепко завязываем. Как только мы очень крепко завязали, кончики ну нитки только которые мы завязывали мы срежем. Вот. Срезаем. Далее мы Берем и снизу обрезаем, Это то есть с одной стороны мы завязали, с этой стороны мы срезаем, то есть мы поднимаем и аккуратненько срезаем. у нас получилась вот такая вот, ну она не очень сейчас красивая штучка. А теперь мы сгибаем пополам. Берем снова же Для этого вам понадобится помощь. Прилаживаем ее вот здесь вот. И как бы отделяем голову от тела, от тельца. Ну что ж, вы это увидите прямо сейчас. Вот сейчас у нас получается такая не очень упрятная кытица. Идет вот такая вот сверху вниз. Ну что ж, теперь мы играем в парикмахера. Мы обрезаем все нам... для нас ненужные части. То есть, если бы я ее сделала немножечко побольше, она бы у меня была длиннее. Да, ну вот я ее сейчас ровненько хочу подрезать. Ну, мне она, конечно, получается немного коротковато. Ну, то есть, и я хотела, чтобы она была вот так вот наискосок. У меня получилось вот такая Также вы можете сделать ровную, вот как это. Нитки можно использовать совершенно разные. Можно использовать такие мягенькие. Можно использовать вот такие вот, например, я делала сегодня. Можно использовать нитки для вязания. А также можно использовать обычные клубки ниток. Ну что ж, в следующем видео вы увидите, как, как же сделать Балабон. С вами была Настя и Кристина. Подписывайтесь на мой канал. И все будет хорошо.